Доброго дня! С вами канал Про Цветок и я, травница, провизор, создатель фитошколы Дивея Ольга Спиридонова. Сегодня я вам расскажу про очень интересное сырье, которое поможет вам справиться со многими проблемами здоровья без антибиотиков, без таблеток. Это лишайники. Я вам сегодня расскажу про цитрарию и пармелию. Они разные по месту произрастания, но они очень близки по свойствам. Итак, цитрария исландская. Исландский мох, я думаю, что многие из вас о нем слышали. В большинстве своем он растет в еловых и в сосновых иногда местах. Вообще произрастание где-то цитрарии, исландского мха, является диагностическим признаком, что здесь экологически чистое место. В грязном месте цитрария не растет. Чем она может нам помочь? Цитрария, как и пармелия, содержит усниновую кислоту. Раньше, лет 50 назад, получали такой порошочек уснинат натрия, которым, как стрептоцидом, можно было посыпать раны, рассасывать при ангине, при болях в горле. И, что самое главное, он подходил практически всем. В чем основное достоинство, преимущество цитрарии? В том, что она практически не имеет противопоказаний. Может быть, только ее при индивидуальной непереносимости не рекомендуется применять, или же в больших количествах при сильно сниженной функции щитовидки. Всем остальным, деткам, взрослым, беременным, кормящим, цитрария подходит. Подходит в такие проблемные моменты, когда вирусом мы болеем, или кашель, простудные заболевания. Цитрария обладает великолепной антибиотической, противовоспалительной, противопростудной активностью. И она очень хорошо помогает смягчать, отхаркивать за счет слизиобразования сухой кашель. Вот в этом она просто великолепна. Также благодаря своим слизиобразующим и противовоспалительным свойствам цитрарию хорошо применять при проблемах желудочно-кишечного тракта, при гастритах, при язвах желудка. Особенно это весной и осенью актуально, когда у гастритчиков обостряются их проблемы. Мы завариваем цитрарию из расчета столовая ложечка на стакан кипятка, можно в термосе настоять, можно 10 минуток потомить на печке или при очень маленьком таком огонечке ее прокипятить, потом 30 минут настоять и процедить, и принимать внутрь. Чем еще хороша цитрария? Она помогает забить чувство голода. Тем, кто худеет, тем, кто хочет как-то на диете посидеть, цитрария, вот эти вот настои цитрарии помогают снизить вот это вот впечатление, что кушать хочется очень. Слизь обволакивает желудок, совершенно логично снижается выработка соляной кислоты, и таким образом мы с вами не хотим есть тогда, когда это не нужно. Еще интересное свойство у цитрарии – она помогает заживлять раны наружно. То есть, заваривая цитрарию, мы можем ранки, царапинки, опрелости какие-то промывать и таким образом их без йода, без зеленки, где-то на даче, да, где там царапнулись, порезались, приводить в более-менее невоспаленное состояние. Вообще, на самом деле, цитрарию, наверное, с IX века применяли. Она уже тогда была в официальной медицине и называли ее легочным мхом, когда не было антибиотиков, а были воспаления, особенно в Сибири, были простуды, выпаивали вот именно отварами цитрарии. И чем, еще раз повторюсь, она была хороша тем, что она подходила и взрослым, и деткам, и здоровым, и больным, и при этом практически не вызывала побочного никакого эффекта, и очень быстро оздоравливала. Я хочу вам сказать, когда вот этот вот нас накрыл модный вирус, мы уехали на дачу, как тогда говорили, да, спрятаться где-то надо было дома, закрыться. Мы уехали на дачу. Дача у нас, слава богу, стоит в очень глухом лесу. И у меня муж со старшей дочкой остались в городе, мы с младшей были в деревне. Они лечились по протоколу, 2 антибиотика противовирусные. Мы собирали у лосей из-под копыта, выбирали, отбирали цитрарии. Эффект был практически одинаковым. Очень рекомендую вам подружиться с этим растением и применять его для своего здоровья. Видите, цитрария немножечко
отличается от мха вокруг. В сухую погоду ее хорошо видно, она такая беловатая. А вот когда дожди, она становится зеленая, как капустка. И, конечно, надо присмотреться, чтобы ее увидеть. Но она очень легко вот так вот выкручивается из общего своего окружения. И вот так вот мы ее собираем. Потом ее можно будет перебрать, мох от нее отделить, отсортировать. И вот у нас с вами вот такое вот лекарственное, растительное, целебнейшее сырье. Основным диагностическим признаком цитрарии в прикорневой зоне являются вот такие кирпично-красные пятнышки или полосочки. Вот именно они нам говорят о том, что это цитрария. У пессимистов стакан наполовину пустой, у оптимистов он наполовину полный. Если у вас в саду деревья плодовые обросли лишайниками, давайте попробуем из этого извлечь выгоду и лекарственное растительное сырье для своего здоровья. Как вы видите, вот тут вот на дереве очень много лишайников, видов лишайников, но нас интересует вот этот вот сине-зелененький, красивый, такой кружевной, да, кругленький лишайник, который называется пармелия. Вот этот вот нам не нужен. И вот этот нам не нужен. И вот этот желто-зеленый нам тоже не нужен. Наша пармелия, вот она, видите, такая серо-зеленовато-синеватая, нежненькая, такими лепесточками красивыми цветочными. Вот это наша пармелия. Вот эта вот пармелия, она великолепным образом может послужить нашему здоровью. Как мы ее собираем? Собирать ее лучше в такие влажные времена. Она становится мягкой, и тогда ее очень легко вот так вот. Можно руками, можно каким-то скребочком, можно ножиком тупым отсоединять от коры и вот таким вот образом собирать. Получается чудесное сырье. Для чего? Пармелия, так же как и цитрария, содержит усниновую кислоту, а также протолихинесиновую кислоту. И чем она для нас полезна? Также она является очень мощным антибактериальным, противовирусным, отхаркивающим, разжижающим мокроту, обволакивающим средством. Когда бывает вот такой вот сухой кашель, знаете, как вот говорят, как гвозди в доску забивает. Вот это самое то время, чтобы на помощь позвать пармелию. Как мы ее завариваем? Мы ее завариваем из расчета столовая ложечка на стакан кипятка и принимаем глоточками по 2-3 глотка 3-4 раза в день. Или же, если мы часто кашляем, то прям по столовой ложке через каждый час. Дело в том, что травы это не таблетки, они не по 5-6 часов не будут действовать. Трава обычно действует 1,5-2 часа. Вот вы выпили, смотрите, через 15-20 минут кашель смягчился, ушел и прекрасно. Через 1,5-2 часа опять начали кашлять, опять пару глоточков. Лучше принимать отвар пармелии в теплом виде. Можно добавлять туда мед, лимон, потому что пармелия, она горьковатая. Кстати, именно вот эти вот лишайники в старину в Сибири использовали, когда лечили пневмонии, бронхиты. Тогда не было ни пенициллинов, ничего. Пользовались вот этой вот пармелией. Она горьковата достаточно. Чем еще хороша пармелия? Ее можно заваривать для наружного применения при опрелостях, при трещинах, при пролежнях. Отваром пармелии протираем, промываем больные места. Можно примочки делать, но не при опрелостях, при них лучше сушить, да, протерли и дали высохнуть. А вот при пролежнях, при каких-то трещинках между пальчиков, при царапинках, когда мы на своем любимом огороде работаем, да, где уже посадили рассаду, где уже посадили семена, затарились в магазине «Процветок», и где-то руки, разумеется, бывает и трескаются от земли, кожа сохнет, и какие-то бывают там царапинки, очень хорошо промывать вот этим вот отваром пармелии. Не надо ни хлоргексидина, не надо ни йода, она поможет реально. Можно делать масляные настои пармелии. Буквально чайную ложечку на 50 мл масла настоять. Вот какие-то заеды, трещинки весенние в уголках рта. Сохнет кожа на кончиках пальцев, особенно у таких изящных худеньких женщин. Да? Пятки какие-то у нас очень стали такие грубые, потресканные. Вот этим вот маслом, настоянным на высушенной пармелии, отлично смазываем. Если пятки, то одеваем на ночь потом какие-нибудь старенькие ХБшные носочки. Если где-то вот уголки рта или там ручки, вот смазываем маслицем. Можно тоже на ночь ХБшные перчаточки одеть. На утро кожечка нежная, трещинки заживают, и у нас с вами все в порядке. Как видите, даже из вот таких вот, казалось бы, опять-таки неочевидных моментов
Если иметь знания, можно вполне извлечь пользу. Подписывайтесь на канал про цветок. Приходите в гости в фитошколу Дивея. Знания – это самое драгоценное, что мы можем вам подарить. Слушайте нас, обретайте эти знания и будьте здоровы!